и из-за чего вам не удалось во второй половине, скажем так, ну, приблизиться хотя бы вплотную к Николаевцам? Ну, мы только начинаем приспосабливаться, ну, сыгрываться с американцами, поэтому, наверное, еще в процессе подготовка в плане тактической. Но сегодня моменты были, получались, особенно, наверное, в первой половине не смогли остановить быстрые атаки соперника. То есть долго как-то возвращались, наверное, отскок дальний был, что способствовало. Ну и в общем, подбор проиграли чуть-чуть, 7 подборов. Так вот. Как ты считаешь, что наиболее трудно было вот в, вашей, противодействии Николаевца? чего больше так даже сложно сказать. Но мы просто еще в защите не до конца правильно разбираемся, потому что, опять-таки, с американцами нужно сыграться какую-то схему хотя бы, чтобы вместе прочувствовать. То есть команда немного были какие-то дыры в командной защите, плохо подстраховывали с если постраховывали, то следующая передача, никто ее не перекрывал. Поэтому больше вот командная защита, как мне кажется, сегодня хромала. Антон, э, скажи, пожалуйста, а как ты считаешь, вот, насколько ты сегодня сыграл свою силу, насколько у тебя получилось сегодня? Ну, честно говоря, не совсем доволен игрой. М маленький процент двухочковых и подборов мало. Ну, и, так, если по самочувствию тоже как-то не вошел, так сказать, в игру. То есть не для меня это не, ну, не полагаю, играется, Да, не ушли. Ну, может, сыграло то, что мы давно на выезды не ездили. То есть это наш первый выезд, тем более в регулярном чемпионате. И, наверное, это тоже как-то повлияло. Плюс, э, поздняя игра такая. Ну, это все равно нужно было настраиваться, наверное, лучше на игру. Спасибо за игру. успехов. Не можно, да? Во да -да -да. или... второй половине игры ваша команда, оказалось, навязала соперникам ту игру, в которую она любит играть. Или это не так? то есть быстро сходу мы навязали лесоперед налезал? мы навязали лесоперед ваша игра была во втором во второй половине что очень много атак сходу вот, отрывов убегания один в один там, и так далее вот очень быстрая игра правда и много ошибок но с обеих сторон в принципе, можно говорить и о второй четверти, как о четверти, удавшейся, не удавшейся. В принципе, если посмотреть на результаты игры, то мы третью четверть выиграли. Два очка. Если так рассуждать. Если брать в целом, то здесь, конечно, есть ряд моментов, которые, честно говоря, еще надо очень серьезно и хорошо дорабатывать. Пока есть команда еще психологически и, естественно, отсюда зависит и техническая, и тактическая сторона решения задачи, не совсем э, до конца осознают и понимает, что такое высшая лига, что такое суперлига. Первые игры, первые игры чемпионата немножечко как бы дали встряску. И в сегодняшней игре по сравнению с прошлыми играми было много положительных моментов, которые мне как тренеру не понравились. И в будущем, в дальнейшем, если мы как то будем постепенно, потихонечку наращивать свой потенциал, то тогда это может перейти когда-то в качестве игры и, естественно, в результат. Сейчас, пока мы Отдельные эпизоды были провалы, и очень существенные провалы. Провалы больше похожи не на мужской баскетбол, а даже на детский баскетбол. Поэтому такие ошибки недопустимы. Но я это пока связываю с тем, что команда при таком сопротивлении, при таком темпе, при таком напоре, при таких командах, которые уже множество лет играют, или будем так говорить, как Николай, всю жизнь играют в Суперлиге. И, конечно же, еще играть сложно, но тем не менее почетно интересно, поэтому мы будем дальше. Судя хотеть. по времени, проведенному на площадке, в вашей команде вы в основном задействовали 7 человек, только молодежи сегодня... Ну, ну первоначально мы хотели хотя бы 7-8 человек заиграть, чтобы они чувствовали и понимали хорошо слаженность своих действий в этой ситуации. Почему? Потому что... Э -э надо хотя бы основной состав, чтобы себя чувствовал Тара. Второе, из 5-7 человек, которых я играл, вернее, из 12 человек, у нас 5 человек 97 -го года рождения. И, кстати, сегодня на площадке они оба проводили время достаточно по времени, если так посмотреть внимательно. Поэтому мы хотим как бы, молодых ребят подтягивать и будем подтягивать, и в принципе будем к этому прикладывать определенные старания. Как вы считаете, насколько вот ваши легионеры уже раскрыли свой потенциал? Что вот они... Если так Если по большому счету раскрыли... говорить, они практически потенциал сегодня особо сильно раскрыли. Хотя они оба стараются, прикладывают очень много сил и усилий. Но, по всей видимости, тот студенческий баскетбол, в котором они играли у себя в Америке, и тот баскетбол, который здесь в Суперлиге, он разительно отличается. Поэтому они на таком уровне, по всей видимости, никогда не играли. По крайней мере, это очень чувствуется по их игре, по их действиям по тому, как они преодолевают сопротивление. Но, по крайней мере, у них старания огромные, желания огромные. Постепенно, потихоньку, во многих играх они уже, как сказать, немножко так, подтягивают статистику свою. Ну, посмотрим. Пока у еще недостаточное количество игр, всего 4 игры мы сыграли. Поэтому это еще далеко не показатель того, что они могут, и, и чтобы они могли себя раскрыть в этих играх. Вы еще продолжаете э, поиски Новых, или же... Ну, пока мы как бы остановились на том, что есть, а в дальнейшем в будущем посмотрим, потому что сейчас суетиться, спешить, это не наше дело, как бы, и поэтому мы будем пока присматриваться к тому, что у нас есть, и исходить из того, что у нас есть. А дальше поживем, видим, как будет получаться. Бросаться в панику из-за того, что тот или иной игрок выпадает из игры, <coughs> это значит не дать шанс этому игроку сыграть или раскрыть себя. Поэтому мы приложим все усилия, чтобы своим игрокам дать возможность раскрыть себя максимально, настолько, насколько это возможно. Ну, а дальше жизнь покажет. Николай сегодня хорошо сыграл Никиенко, но вы продолжали, ваши большие продолжали много идти под кольцо. Он менял его броски, хорошо против них защищался. Почему не решили больше с периметра сыграть? Мы решили больше на периметре сыграть. Почему? Нет, вы решили больше под кольцо идти, где хорошо сыграл Никиенко плюс-минус, плюс ну, он это опять-таки, я совершенно повторяюсь, это недостаток того, что ребята <coughs> играли в высшей лиге, а не в суперлиге. Они решили быстренько спасать игру, решили после нескольких трехочковых неудачных сразу обострить игру под кольцо, пройти под кольцо. Естественно, они все время влазили его в в толпу. Естественно, эта толпа не давала им возможности, ну, толпа, я условное обозначение, не давал возможности, им. тем более там стоял супер игрок, который не давал возможности забить из-под кольца. Поэтому это начинало выводить из нервозности ребят, они начинали суетиться, метушиться, искали выход из ситуации, плюс еще время на них немножко давило, они уже, так сказать, нервничали, поэтому тут как бы и сложился тот результат, что в конечном итоге они 4-4 добились всего 7 очков, хотя в принципе и пропустили только 15. Но... Это, скорее всего, результат того, что обе команды сделали достаточно большое количество потерь. Для такого уровня это недопустимо. Ну и самое главное, что обе команды сделали по 70 бросков. Это богато для Суперлиги. Хоть я так понимаю, это значит, или очень много атаковали, быстро играли обе команды, или плохо играли в защите. Но, скорее всего, что команды играли очень быстро, потому что мы видели, старались, стремились быстрее. Насколько это понравилось зрителям, судить зрителям, ну, она остается очень учиться. Ну, и результат, конечно. Желаем вам свою игру, успехов в дальнейшем. Спасибо. До свидания. Сторон, во что пустились игроки. Вот, Как-то так вот получилось, что больше ошибок, чем производительных действий. Ну, это игра, я не знаю. наверное подустали, там, я три подряд сделал ошибки, я устал по себе. Ну, там, что потом замену уже попросил, наверное, поздно думал после первой ошибки, ну, как бы, возьму себя в руки, Ну, усталость чувствовалась, да, поэтому побежали где-то, где-то быстро, ну, как, тяжело думать. Три четвертая четверть, как бы, такие скоростя были хорошие. Скажи, а вот что касается тайм-аутов, главный тренер брал тайм-ауты, он на что вас настраивал, чтобы, чтобы хотя сохранялся разрыв в двузначный в счете, Нет. тем не менее, о чем вот вы совещались? Ну мы на счет не смотрим, мы как бы играем. Как бы каждый момент о Защите, мы о защите говорим, то есть на будущее минуту отработать в защите там, то есть мы ну, насчет счетном ну, в принципе нету такого давайте удержим или что-то играем там в свою игру и все вот. об этом говорим, то есть все предельно были сконцентрированы. Соперник нас в этом матче чем-нибудь удивил так вот что? Ну к ним добавилось бы американцы. они играют свой баскетбол как бы ничем в принципе не, не удивили там те же комбинации, которые у них и были. То есть предельно внимательно у нас задача стояла с ихними лидерами от работы, ну и американцы Что удалось нашей команде сделать, чтобы вот, ну, не повторился матч сентябрьский с Харьковом, когда мы уступили э, в Запорожье? Хотя это товарищеский матч, но вот тем не менее. Ну там уже товарищеский был, тренер всех просматривал, допустим, всем давал ну, время игровое. А здесь мы уже знали, чего ожидать, как бы эту, ну все уже, может половина игроков, которая при команду пришла, она не знала, как бы может и знала там Арабаджи, но то, что он может забивать с 8 метров с одной ноги, они этого не знали. Поэтому всем предельно объяснили перед игрой все, чего ждать от каждого игрока, разобрали, спокойно, потом уже почувствовали в защите 62 очка, по-моему, да, это хороший показатель с такой команды. Ты как э, первый номер реализуешь, э, в основном ты реализуешь, так сказать, указания главного тренера. Mm -hmm. э, как ты считаешь, вот, э, выполнила наша команда сегодня установку? Ну, это, это не мне судить. Это тренер, если он его об этом спросить, я не знаю. Нет, если тренер давал, скажем, играть на больших или ну, есть если от тебя зависит разыгрывать. Ну, наверное, если выиграли, причем так уверенно, значит, мы выполнили. Ну, все не выполнишь. То есть что-то получилось, что-то не получилось. То есть, как бы, я считаю, нормально сыграли. Много ошибок было. Ну, мы же для зрителей играем на счет, поэтому как бы... А ошибки потом уже будем разбирать. Я не могу сказать, тяжело после игры. Реализовали там или не реализовали. Спасибо за игру и за победу угу. с праздником тебя. Вас также спасибо сегодня. Вот, что получилось и где случились сбои, что вы, может быть, и не удовлетворены каким-то, э, скажем, элементом в э, ну, Прежде всего, я хочу поздравить наших болельщиков с победой. Вот. Я доволен той защитой, которую мы продемонстрировали почти во всей игре три четверти мы здорово защищались. Единственное, когда Харьков побежал, это третья четверть, мы пропустили 23 очка. Все остальное время мы демонстрировали просто хорошую защиту, не дали им использовать их сильное оружие, это дальние броски. Вот. И на протяжении всего матча мы лидировали по подборам, только когда они уже начали мазать, четвертая четверть, там 7 очков они забили, они с те пятером туда ринулись на щит, и наша задача была просто как бы отбиться. Ну, конечно, они подобрали, но, тем не менее, мы защитились и дали им забить эти мячи. В принципе, я доволен результатом отдачи игроков. Считаю, что игра получилась. У нас э, выпал из игры э, после того, как получил травму швец. Насколько что у него серьезно? травма, я думаю, что серьезная, там повезли в глазную больницу, пальцем попали в глаз, вот. нарушено зрение, опять же ждем, насколько серьезно это должны врачи подтвердить, или может это быстрее будет реабилитация его проходить, посмотрим. Так что еще. Ну пока неизвестно, поехали в глазную больницу. Сергей Вячеславович, о предстоящем сопернике, что вам известно? насколько серьезен наш предстоящий соперник и есть ли у вас скажем какие-то уже работы какие-то мысли как противодействовать Кременчугским баскетболистам мы завтра будем с командой разбирать эту игру уже как бы мы подготовили и видео нарезки так чтобы показать игрокам мы разложили все это по полочкам будем показывать объяснять игрокам где можно нажить преимущество вот. у них добавился легионер разыгрывающий, тот, который у них играл в прошлом сезоне. В ну а так, эта команда нам знакома, мы с ними играли на турнире в Запорожье. Может быть, там не все игроки принимали участие из-за микротравм, но тем не менее мы оцениваем их потенциал. И на данном этапе у них одна победа всего лишь. Вот. Я считаю, что нужно играть и играть на победу именно с этой командой. Кого следует опасаться в составе предстоящего? Каждый может быть опасен. Там ровный состав. И каждый может принести пользу своей команде. Но нам надо быть просто начеку. Если Швец не сможет принять участие в предстоящем поединке, кого вы видите на его место? Вот равноцельная замена сегодня. Если ну, у, никого... у нас достаточно длинная ротация. Есть и Костя Никиенко, и Александр Кушниров, Алексей Ануфриев. Вот. На крайний случай у нас... И Горбатюк есть, который тоже может Исполнять роль четвертого номера Достаточно широкий у нас потенциал Здесь ротация в команде Поэтому нас это не пугает Единственное, что пожелаем Артему Скорейшего выздоровления Как Вы вот нашли взаимодействие С командой между собой Когда два центровых у нас сегодня играли Это был вынужденный шаг Из-за отсутствия или же вот вы попробовали просто такой тактический вариант? Нет, это не вынужденный был шаг. Мы хотели доминировать на счетах и защите и в нападении, как бы мы хотели выиграть подбор, поэтому это было мышленное действие такое. Мы готовили эту ситуацию. То есть в дальнейшем это пало тоже будет играть вместе, Конечно, Конечно. В зависимости от требований игры, от соперника мы будем выставлять. Спасибо. Спасибо за нут, погоди. Спасибо вам, до свидания.